Однообразные мелькают все с той же болью дни мои, как будто розы опадают и умирают соловьи. Но и она печальна тоже, мне приказавшая любовь, и под ее атласной кожей бежит отравленная кровь. И если я живу на свете, то лишь из-за одной мечты, мы оба, как слепые дети, пойдем на горные хребты, туда, где бродят только козы, в мир самых белых облаков, искать увянувшие розы и слушать мертвых соловьев. Она: я знаю женщину, молчание, усталость горькая от слов, живет в таинственном мерцании ее расширенных зрачков. Ее душа открыта жадно лишь медной музыки стиха, пред жизнью дольней и отрадной, высокомерна и глуха. Неслышный и неторопливый, так странно плавен шаг ее, назвать нельзя ее красивой, но в ней все счастье мое. Когда я жажду своеволей, и смел, и горд, я к ней иду учиться мудрой, сладкой боли в ее истоме и бреду. Она светла в часы томлений и держит молнии в руке, и четки сны ее, как тени, на райском огненном песке.